В эфире телеканала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. В столице Беларуси начались трехсторонние переговоры по урегулированию ситуации на востоке Украины. В них участвуют экс-президент Украины Леонид Кучма, посол России в Украине Михаил Зурабов и официальный представитель председателя ОБСЕ Адельхейт Тальявини. Накануне президент Беларуси Александр Лукашенко согласился сделать Минск площадкой для переговоров в ответ на запрос президента Украины Петра Порошенко. Глава государства поставил задание обсудить два вопроса. освобождения всех заложников, которые остаются у боевиков и обеспечение допуска международных экспертов на место падения малазийского Боинга. Верховная Рада поддержала украинскую армию. Депутаты на внеочередном заседании приняли законопроекты об изменении госбюджета. Это станет залогом совместной победы Украины и успешного проведения антитеррористической операции. Ведь наша страна ежедневно тратит 70 миллионов гривен на обеспечение АТО, заявил президент Петр Порошенко. Глава государства положительно оценил тот факт, что важные законопроекты поддержала большинство депутатов. Это значит, что на сегодняшний день отношения народных избранников к Украине, к украинскому народу и армии не зависит от того, есть в парламенте коалиция или нет, подчеркнул Петр Порошенко. Президент высказал надежду, что в будущем все ветви власти будут демонстрировать единство в принятии важных для страны решений. Мы продемонстрировали, что украинский народ и парламент могут быть едиными, и это единство является залогом нашей победы. И у меня нет никаких сомнений, что мы это будем демонстрировать и в дальнейшем. Да, досрочные парламентские выборы ⁇ это уже реальность. И не потому, что этого хотят отдельные народные депутаты или чиновники, а потому что 80% украинцев требуют. Но это в любом случае не будет в будущем препятствовать нашей совместной работе нашей с вами эффективной работе. Украине удалось избежать дефолта благодаря голосованию Верховной Рады за правительственные законопроекты, заявляет премьер-министр Арсений Яценюк. Депутаты сегодня поддержали правительственный вариант поправок по внесению изменений в госбюджет Украины и в некоторые нормы налогового кодекса. При этом парламентарии в очередной раз не поддержали законопроект, который касается ГТС, не приняли народные депутаты и отставку Арсения Яценюка. Сегодня украинский парламент, Сегодня украинский парламент конституционным большинством голосов поддержал все законопроекты правительства Украины. Даже парламент понял, что у нас есть только два варианта. Первый, единственно правильный, единство нации. Если этого единства нет, тогда и этой нации нет вообще. И сегодня мы доказали, что поддержка конституционным большинством всех инициатив правительства ⁇ шаг к объединению страны, шаг к тому, чтобы вселить веру и уверенность у каждого украинца. В каждого украинца страна Украина движется вперед, вперед, страна борется, борется, страна победит, и страна победит. Также Арсений Яценюк сообщил, что подписал распоряжение о государственном оборонном заказе. Глава правительства напомнил, что Кабмин дофинансирует армию на 9 миллиардов гривен. Эти средства направят на обучение и зарплаты военных, а также на закупки новейшего современного оружия. На позитивные новости с парламента мгновенно отреагировал и валютный рынок. После результативного голосования депутатов гривня укрепилась на межбанке. Если цена доллара к полудню достигла отметки 12.35-12.65, то после новостей из парламента гривня начала укрепляться и торги закрылись уже на уровне 12.15-12.30. Похожая динамика здесь зафиксирована и по торгам пары евро-гривня. Максимум дня составил 16.53-16.94, однако к закрытию торгов национальная валюта отвоевала позиции на уровне 16.25-16.45. Парламент ратифицировал соглашение с Австралией и Нидерландами о работе международной миссии в Украине для расследования крушения малазийского Боинга. Договоры вступят в силу с момента получения странами дипломатических нот из Киева. Руководить миссией будут Нидерланды, в состав войдут как военные, так и гражданские специалисты этих стран и в некоторых случаях поданные других государств, граждане которых погибли в авиакатастрофе. Персоналу миссии разрешили носить оружие и применять его в случае необходимости. Численность международной команды не более 700 вооруженных человек. Им разрешат свободно перемещаться по местности, связанной с расследованием падения Боинга 777. А Украина обязана предоставлять миссии любую необходимую информацию. Нет ничего странного в том, что персоналу миссии разрешено Использовать оружие, потому что ситуация на Донбассе, мягко говоря, неспокойная. И в конце концов эти люди просто должны иметь оружие для того, чтобы защищать свои жизни. Я не вижу ничего в этом экстремального, поскольку Украина ежегодно проводит на своей территории международ... военное учи... учение с международным участием. И приезжают десятки и сотни иностранных солдат и офицеров, точно так же с боевым оружием. и разве что стреляют холостыми патронами. Поэтому ну, решение абсолютно адекватное, и я думаю, что это решение поможет всему миру увидеть, что Украина заинтересована в расследовании. Группа международных экспертов миссии ОБСЕ прибыла на место падения самолета. Специалисты осматривают территорию, где находятся части самолета, чтобы организовать дальнейшее расследование международной миссии защиты расследования под председательством представителей Нидерландов. Сегодня в Киев прибыли представители Росавиации. Они также примут участие в расследовании обстоятельств катастрофы Боинга 777. Активная фаза АТО может быть завершена менее чем через месяц. Об этом сообщил начальник Генштаба Украины Виктор Муженко. За прошедшие сутки украинские силовики нанесли 24 артиллерийских удара по позициям боевиков вне населенных пунктов. Уничтожены живая сила и техника террористов. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Летчики совершили 11 вылетов, из них два медицинская эвакуация. А в свою очередь террористы продолжают обстреливать позиции Силы операции, сградов и минометов близ Авдеевки, Червонопартизанска и пограничного пункта пропуска Мариновка. Также из минометов, но уже с территории России, обстреляна тактическая группа в приграничном районе. За минувшие сутки погибли 11 украинских военных. 31 боец ранен, рассказали в информцентре СНБО. Также сообщают, в Крыму российские боевики развернули дополнительную тактическую группу в составе танков и градов. Кроме того, вчера из России в Луганскую область прорвались 7 градов и 11 уралов. Вооруженные силы Федерации накапливают войска и технику на границе с Сумской и Харьковской областями. Российские вооруженные силы накапливают военную технику, на на технику и подразделения на границе с сумской и харьковской областями. В лесопосадках неподалеку села Козина, Курской области Российской Федерации, русские готовят огневые позиции для обстрела территории Украины. За два километра от границы с сумской областью выставлены информационные знаки с надписью «Огневой рубеж». Силы антитеррористической операции намерены обеспечивать прекращение огня возле гуманитарного коридора из Луганска ежедневно с 10.00 до 16.00. Об этом заявили в пресс-центре АТО. Гуманитарный коридор организован по улицам Советской, 16-я линия, Фрунзе и улица Шевченко. Далее по шоссе Луганск-Счастье через населенный пункт Металлист. Огонь на расстоянии 200 метров справа и слева от коридора в указанное время прекращен. Пункт сбора и проверки в городе Счастье, опознавательный знак для гражданского населения, белое полотнище для групп людей и широкая белая повязка для каждого. Напомню, по данным штаба АТО, гуманитарным коридором из Луганска воспользовались 98 жителей облцентра. 10 групп Центра разминирования вооруженных сил Украины с марта постоянно работают над обезвреживанием и уничтожением мин, снарядов и самодельных взрывных устройств в юго-восточном регионе. Поскольку работы очень много, в Центре открыли специальные курсы. На них инструкторы готовят специалистов по разминированию по ускоренной программе. Многие из них дальше заменят своих коллег, которые уже заждались ротации. А те, кто уже вернулся из горячих точек, говорят... То работы хватит на всех, ведь террористы минируют всю инфраструктуру, которая попадается у них на пути. Они там применяют тактику выжженной земли, то есть после себя уничтожить инфраструктуру. Как именно, самый быстрый способ разрушить после себя инфраструктуру ⁇ это методом подрыва. Сюда входят мосты, заводы, я скажу так, даже небольшие заправочные станции. Большинство специалистов, которые прошли через центры разминирования, это где-то 50 процентов, принимали участие в антитеррористической операции. Сначала антитеррористической операции подготовлено приблизительно человек. 150 человек. Канцлер Германии Ангела Меркель и президент России Владимир Путин не вели никаких секретных переговоров по Украине. Об этом сообщили в пресс-службе немецкого правительства. Информацию о секретных консультациях Меркель и Путина накануне опубликовала газета Independent. По информации издания, немецкий канцлер якобы предложила президенту России полностью прекратить финансирование и поддержку сепаратистов на востоке Украины в обмен на признание Западом аннексии Крыма. Пресс-секретарь Меркель Кристиана Вирц заявила, что изложенное в издании не имеет под собой никакой фактической основы. Не знают о э, так называемом тайном плане Меркель и Путина и в немецких дипломатических кругах. Ну а проанализирует политическую обстановку и в Украине, и в мире политолог Александр Салатай в программе «Национальный интерес» уже буквально через пару минут. Дождитесь.